Парень заметил под дождем двух уличных котят. Он не смог их оставить, мать он так и не нашел, поэтому решился забрать с собой. Дома он их высушил и вытер от уличной грязи. Котята замерзли и были очень голодными. Парень их сытно накормил. Как только они наелись, то сразу заснули в теплом новом доме. Теперь они чувствовали безопасность и можно было расслабиться. Котята всегда жались друг к другу. Видно было, что они настоящая семья. Парень решил не разлучать их и растить двоих. Благодаря его заботе и уходу они были здоровыми и росли полноценно. Котята быстро адаптировались и уже не помнили, как плохо жили раньше. У них всегда было много еды и самый заботливый хозяин рядом. Не только их жизнь изменилась, но и парень сам уже не знал, как жить без своих пушистых друзей. Котята стали для него настоящей семьей, о которой он позаботится и никогда не бросит.